Русские освободят русский город Харків. Большое количество харьковчан не розділяє ті ценності українці, які ждут нас. Но правда все одно нужна людям. Людям нужна правда. Не треба рассуждать на тему того, що американські хаймерси не представляють угрозу. Представляють о п'ятій ранку, 10 травня. Російські окупанти розпочали нову хвилю наступу на Харківщині. Російська армія намагалася штурмувати прикордоння малими тактичними групами. Такими ж групами вони там і полягли. Наші гвардійці знищили російських десантників та їхню БМП. Шкода, що фото доведеться заблюрити, але знайдіть його у телеграмі. Воно красиве. Загалом, як кажуть наші військові, ситуація передбачувана, тому зараз на цьому напрямку складно, але обстановка контрольована. Кадиров до Харкова не дійшов і не дійде. Помнім а вашим заявленню ви сказали, що победим Мы в этом году. Какой вы видите победу? Куда наши войска должны дойти? Ну, на самом деле меня спросили, я давно да, разгремил, где находится кучка Шайзанов, зеленский его душиный. Да. Президент у нас да, он мудрый, да он дальновидный, поэтому он а, не как я, да, он, ну, я считаю, что нужно да, более активно да, нападать, бить надо, да он жестко, да, да, пока да, есть время, да, вот в этот в это месяц да, нужно забирать ближайшую да, территорию, да, но ну, обязательно надо одессу до да, Харьков, забрать нужно. У тому, що росіяни будуть наступати на Харківщину, не було ніяких сюрпризів. Про це попереджали як наші військові, так і президент Зеленський. Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь. Прямим текстом про свої наміри окупувати Харків говорили і росіяни. Пропагандисти на зомбоящику знову обговорювали, як же харків'яни їх чекають на визволення. А коняка Лавров закликав до створення так званої буферної зони. на каком-то этапе, и Путин об этом очень четко сказал, отвечая на вопрос, вот как сделать так, чтобы обезопасить наши mm -hmm. земли. Он сказал, ну надо отодвигать. Mm -hmm отодвигать ту линию, с которой они могут по нам, по нам бить. Я так понимаю, Харьков здесь играет не последнюю роль. Мы все понимаем, что большое количество харьковчан не разделяет эти ценности да вот, украинско-нацистские, которые ждут нас, и они не будут уходить из города. Поэтому штурм, вот, что называется, в лоб mm -hmm. со всех направлений вряд ли он будет. Саша, про Харьков не могу не спросить. Очевидно, что мы не выдаем никакие тайны генштаба. Слава Богу, мы в них и не посвящены. Но все западные пропагандисты, вся украинская пропаганда буквально кричит о подготовке операции в городе Харьков. Это вообще возможно, это же огромный город. Есть ли какие-то признаки? Или все это признак того, что украинская армия в тягостном положении? Еще раз, буквально кричит вся американская пропаганда о том, что в конце весны к лету русские возьмут Харьков. Харьков, не часов яр, Харьков. Русские освободят русский город Харьков. Вчера разговаривал с людьми, которые выехали из Харькова, здесь, в Донецке. И они мне... Э, зачитывали те э, строки, которые они получают сухие по телеграмму из Харькова, как люди ждут. Безусловно, конечно, Харьков ⁇ это крепость, это э, производственная вся территория, которая превращена будет в опорные пункты. Но кто сказал, что мы будем э, в лобовую брать Харьков? А потом, у нас есть еще и Одесса впереди, у нас есть и Запорожье, и Херсон. Мы везде можем действовать. У нас сегодня по 40 тысяч э, приходят в месяц добровольцев. И люди идут. Мы готовим. Сейчас вся система подготовки интересная. Проблемы есть. Не, я не спорю. Что их озвучивать, если они не доминируют э, в, в перечне тех факторов, которые влияют на нашу боевую деятельность. Вот. Харьков А почему? Этот город будет наш, я уверен. Я лично, вот як репортер, уверен, що Харків буде наш. 35 кілометрів від границы. як ми його оставим? Нам нужно стокілометрову серую зону, окупувари э, Владимир Владимирович, создавать. Хм, Ну, нехай спробують. От тільки я нагадаю, що одного разу вони вже якось Харків брали. І чим це для них закінчилося, мабуть, не варто нагадувати. Хоча ні, варто нагадати для окупантів. <звук> Російська колона знищена біля Харкова, ну в кількох кілометрах від міста. Всі ці машини були знищені під час дуже близького бою. Українці зробили засідку і таким чином вони зупинили цю колону. Багато-багато російської техніки. Знищеної техніки, тому що Та, которая работала, ее уже забрали. вона уже работает. Або ж її ремонтують. Ну, а тут спалена российская техника. И тут дуже-дуже багато. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед. Понимать, что ставки очень высокие. Но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Не надо рассуждать на тему того, что американские хаймерсы не представляют угрозы. Представляют. По ходу, они решили повторить свой провал. И Киев за три дня снова поверили в сильнейшую армию мира. Мы сейчас сильны, как никогда. Наша армия за всю кампанию получила колоссальный опыт. Мы нарастили мускулы во всех отношениях. Это боевое слаживание родов войск. Идеальное, как никогда, как нигде, как ни у кого. Мы сейчас одна из самых сильных армий мира, возможно, самая сильная воюющая армия. Мы, против, мы сейчас противостоим не украинской вооруженной, вооруженной машине. Мы противостоим всему блоку НАТО. И самое главное, что наша экономика противостоит экономикам нескольких стран одновременно. Это надо понимать. И в любом случае, имея такой потенциал, я уверен, что наши вооруженные силы выполнят любой приказ Верховного Главнокомандующего, когда он поступит. Мы в силах сделать что угодно. И э, я сейчас не могу говорить, предполагать о том, что будет дальше. Я просто скажу, что мы способны выполнить любой приказ. И справді, за імперіалістичні амбіції Путіна вони готові покласти тисячі росіян у землю. Але хто сказав, що в них щось вдасться? Наступати на Харків – це дуже погана ідея. Потому что тогда нас было только несколько хаймарсів, а сейчас ситуация совсем другая. И явно не на корысть россиян. Харьков, Днепропетровск, Запорожье. Путин нас освободит. Мы будем ждать и надеяться, что сейчас происходит на фронте. Здравствуйте. Нет, публикацию эту, конечно, не видел, но меня всегда очень сильно удивляют и порой даже забавляют публикации в западных СМИ по поводу планов Российской Федерации по поводу э, того, что сейчас происходит на фронте, они часто говорят, что у нас закончились ракеты, закончились боеприпасы. Они каким-то образом анализируют, докуда мы будем доходить и как это будет происходить. Хотя по сути это невозможно, этого сейчас никто не знает никто этого озвучивать не будет. Основные цели СВО, как бы они не, не, не говорят, территории, куда мы будем дальше продвигаться. Самая главная цель – это демилитаризация Украины, это демилитаризация этого на данный момент больного националистического общества, которое должно впоследствии нормально воспринимать окружающую реальность. Ну и какая еще демилитаризация? Он с уже сказал, что они давно всех демилитаризовали. Зеленский в очередной раз в интервью заявил, что если в самое ближайшее время не будет поставлена американская помощь, то они проиграют в этой войне. Это третье его посыл, третье его интервью на эту тему. Також він заявив, що из за отсутствия американського оружия, американського ПВО разрушена вся українська енергетична інфраструктура, Нет України. І вооруженных сил України нет. І українського ВПК нет. То Тобто демілітаризація України завершена официально. Причин для їхнього наступу на Харківщину може бути декілька: перша вони справді божевільні і спробують захопити місто мільйонник. За даними видання Економіст, одним із сценаріїв може бути ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги, яка веде до Києва. Але для цього РФ необхідно задіяти дуже великі сили, яких у них наразі немає. За даними аналітиків інституту вивчення війни, у Білгородській, Курській та Брянській областях Росія зібрала 50 тисяч військових. Тож про захоплення Харкова говорити зарано. Але чи достатньо 50 тисяч? Давайте розберемо на прикладі Авдіївки. Авдіївку вони штурмували більше ніж 10 років, а остання фаза тривала більше аніж 4 місяці. Там вони убитими втратили поза 15 тисяч. Цю цифру сміливо можемо множити на 3 і будемо мати поранених. Отже, і десь виходимо на отих 50 тисяч, але є нюанс. Авдіївка мала прямий контакт з лінією боєзлітання ще із 2014 року. Тобто їй не треба було проходити у великому кілометражі, як їм пройти 40 кілометрів. Ну як ні, це дуже важко зрозуміти. Чи можуть вони вдатися до такого аксу суїциду? Та чому ж ні? Ми вже з вами говорили про цей так званий принцип зайти і вийти. Нагадаємо його ще раз: зайти, вторгнутися на кілька кілометрів, зав'язати там наші сили і засоби, повоювати кілька днів і відійти. Чи це в їхньому розумінні корисно корисно? Нам доведеться відволікати артилерію з головної лінії боєзітнення, Нам доведеться відволікати і так не зовсім насичений боєкомплект. Нам там доводиться тримати доволі великий контингент. Наступний приклад Бахмут десять місяців. Вони за нього билися, втратили убитими поза 22 тисячі. Це тільки один ПВК Вагнер. То як їм взяти мільйонне місто, яке дуже серйозно укріплене. Як ми в Бахмутській операції були задействовані більше 40 тисяч наших а, воїнів. Інший можливий сценарій окупантів, про який пише Ройтерс: відсунути лінію фронту від прикордонних російських регіонів. Створити так звану санітарну зону, бо ж не подобається їм, що до Білгорода долітає разом з тим, вони хочуть посунути лінію фронту до Харкова, щоб паралізувати життя міста, перетворивши його на прифронтове. Я лише сторонник того, от ми завжди дуже акуратно, делікатно дійствуємо на території України, Да, ми не цепляємо мирне населення. Ну ані поэтому нам так і настроєні, тому що ми б'ємо по військовій інфраструктурі, ані б'ють по Білгороду і у себе в соцсетях. все это показывает. Иди к этому радуется. Иди к этому радуется. И публика украинская, у них вообще в голове биполярка появляется. Ну, им надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами, в том числе и с Киевом. Можно и на восток. Я знаю, что в Белгороде Готовий genau. пункт временного размещения можем принять. совершенно верно. Пусть сносят свою нацистскую власть, наносять удар спину укатим, которые стоят на границе и yeah. выходят к нам. Які ж цинічні покидьки закликають до геноциду українців, а потім розповідають про якийсь міжнародний тероризм і звинувачують нас в тому, що ми захищаємося. Розрушать і тероризувати це і є тактика росіян. Саме тому Харків під прицільним щоденним вогнем окупантів. Їм місто не потрібно. Їм потрібно вбивати людей ихняя Если вырубают электричество в городе во всем, это означает, что не работает все, а не то, что у вас света нет. Ну, у вас не понятно, работает да. а, унитаз. У ну, а, вас не, не работает света. В общем, бывало и раньше. Да? Там они а, украинские беспилотники так, стали летать туда, куда они летают, попадать в том числе нашу энергоструктуру. И после этого да. это стало происходить. Просто не будем вырывать. Я, Одно из другого. Я, я сейчас не про то, что там, это хорошо или плохо. Я вообще безоценочно. Да? Я просто рассказываю. Там жить становится невозможно. Поэтому единственный верный выход, вне нет, зависимости нет. от того, будут там Вадим боевые действия, или нет, покинуть это, это вот город. От... Почему я сторонник того, чтобы оказывать давление, выражусь политкорректно, на Харьков? А, город имеет для украинцев большое значение. А, ну... Я не буду сравнивать там, допустим, Харьков и Одессу, но очень большое значение. Вы не имеете в виду сейчас военное значение? Mm -hmm. Да. да что и так? я имею в виду моральное значение. Mm -hmm. а, взятие или разрушение Харькова mm -hmm. окажет безусловно тягостное влияние на украинское общество. Деморализующее. Деморализующее. Mm -hmm. А я считаю, что волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет. Вони, схоже, так і не зрозуміли саме тому, що волю вільних українців неможливо зламати, ми так запекло і захищаємо, і будемо захищати нашу землю. Нинішнє прикордонне загострення може бути і обманним відволікаючим маневром. Росіяни зараз спонукають командування ЗСУ перекинути на північ великі резерви, тож не виключено, що після цього армія РФ завдасть головного удару у зовсім іншому напрямку. Нам, ну скажем так, нам на руку все, все то, что сейчас происходит в Харькове, в том числе и настроение, потому что, ну как сказать, держать в напряжении достаточно серьезный узел, и там сосредоточено достаточно серьезное количество войск украинских, которые они бы могли задействовать на других участках. Если Харьков не занимать, они там будут нам диверсии устраивать. То есть его надо разрушать? Нет, мы вот в перерыве обсуждали, и у нас ни у кого нет информации, какой, какой там гарнизон. Надо же просто все это понимать и оставлять в тылу город, скажем, с гарнизоном до 50 тысяч человек. Ничего себе счастье. <как> в любом случае, наши военные стратегии разберутся. Хорошо. Возможно, а вот эти вот? Возможно, операция будет э, вот в сторону эти вот Одессы, на Запорожье. Стратегии. Варто розуміти, что РФ может лишь загострити ситуацию на кордоне, но точно не прорваться на Харьков. Зараз з російського боку може бути багато вкидів про захоплення міст і сіл Харківщини, які і матимуть на меті деморалізувати наше суспільство та посіяти панічні настрої. Тож будьте, будь ласка, пильними. Окупанти прекрасно розуміють, що їх тут ніхто не чекає. Ну, от давайте представим собі російський міст Харків, або там, я не знаю, не нравится Харків. Давайте поговорим про російський міст Дніпро. Вікаті Там, вне всякого сомнения, есть люди, которые ждут освобождения от власти нацистов. Но есть и те, кто не ждут. И таковых не 10 человек совсем даже, а несколько больше. И вот эти настроения э -э -э, «мы будем воевать там, до последнего хуторянина», они же не только, извините, устами власти транслируются, правда? А устами многих-многих других людей, которые в совершенстве... Говорят на русском, которые учились в тех же школах и примерно на тех же самых учебниках. Но они другие. Так, мы инши, мы не такие, как вы. Мы не хотим быть с Россией. Залиште нас у спокої. Ми ж з вами, друзі, маємо бути готові до всього. Росіяни посилять свої обстріли, можуть проводити диверсії та намагатися проривати кордони. Але ми витримаємо, якщо будемо протистояти ворогу усі разом. Не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.